Привет, друзья! Это майор в отставке. И сегодня новый формат. Это мое мнение, коротко, лаконично и по существу по определенному событию. Сегодняшний повод – это телефонный разговор, спектакль, о котором неделями шумели кремлевские и западные медиа. Дональд Трамп уже в третий раз после своего избрания созвонился с Путиным. Причем, вопреки анонсам, Трамп сначала позвонил Зеленскому, поговорил с ним, а потом уже позвонил Путину. До этого он провел консультации, как он говорит, с лидерами других западных стран. Формальный повод – это загадка для Шерлока Холмса, но официальный звонок уже состоялся, и теперь оба участника на перегонки будут пиарить свои победы в медиа. Теперь по фактам. Разговор Трампа и Путина стартовал сегодня около 5 часов вечера по Москве и продлился чуть более 2 часов. По словам Трампа, именно после его разговора с Путиным стороны якобы сразу договорились начать переговоры о прекращении огня и, как он говорит, завершении войны. Он тут же рапортует, что все прошло очень хорошо и заявляет о скором старте нового этапа в отношениях. И он добавляет, что теперь настало время широкомасштабной торговли, как он говорит, создания рабочих мест и совместного обогащения. Даже так. Мол, когда война закончится, России и Украине откроются новые экономические перспективы, особенно в сфере восстановления. Да, очень почти цинично. Для полного антуража Трамп добавил, что сразу после разговора уведомил всех ключевых западных лидеров и даже Ватикан. Мол, процесс урегулирования стартовал, и теперь все должно пойти по плану. На деле все тот же бессмысленный оптимизм, привычное обещание и, ни слова о конкретных шагах или гарантиях мира. В общем, типичный Трамп, едва речь заходит о войне, он сразу начинает говорить про рабочие места, про новые рынки, выгоды и торговлю. Какой-то день сурка. Уже который раз, кстати, все сводится к пафосным заявлениям о новом этапе и старте каких-то там переговоров. Хотя на деле мы это уже слышали несколько недель назад. И это при том, что переговоры в Стамбуле прошли буквально недавно, и никакой революции там вообще не произошло. Я, честно говоря, ожидал, что наконец-то будет озвучено что-то конкретное, например, какие-то реальные шаги к прекращению огня или хотя бы намек на жесткую позицию Трампа по отношению к России. Я думал, что наконец-то он поймет, что Путин тупо вводит его за нос. Снова только общие слова и ритуальные бла-бла-бла для прессы. В итоге Трампу снова проехались по ушам, как я полагаю, а он, кажется, даже этого не заметил. Или сделал вид, что не замечает. А теперь к заявлениям ватного фюрера. Путин говорит, что Россия готова якобы работать с Украиной над меморандумом какого-то мирного договора. Путин в очередной раз твердит про устранение первопричин, как он говорит, конфликта, хотя для него, как и прежде, это отказ Украины от суверенитета и согласие на потерю территорий. Ведь, как мы знаем, Кремль настаивает на закреплении оккупации и требует, чтобы Киев пошел на компромиссы только на условиях Москвы. При этом никаких четких гарантий перемирия или прекращения огня, ни дат, ни механизмов, ничего этого опять нет. Если вы забыли, то я напомню, что реальная первопричина этой войны, она одна, и она сидит в Кремле. Это Путин, который сам развязал эту войну ради желания починить соседнюю страну. Все остальное попытка выдать черное за белое. Путин продолжает разыгрывать спектакль про поиск компромиссов, в то время как его армия каждый день бомбит украинские города. В общем, никакой реальной конкретики, никаких новых условий, никаких жестких мер со стороны Трампа. А у Путина все по старому сценарию. Мы за мир, но, как говорится, мы еще повоюем. Вся эта дипломатическая возня, которую изображает Кремль, это очередная попытка затянуть время, пока армия перегруппировывает силы и пока она строит новые укрепления. Европа это прекрасно понимает, как я понимаю, но администрация Трампа, похоже, нет и продолжает играть в переговоры ради переговоров. Я считаю, события последних недель – это большой провал Трампа. Его репутация как жесткого политика, на мой взгляд, запачкана. Неясно, ведет ли он себя так сознательно или нет. Но это явно ненормально. Складывается ощущение, что весь этот большой разговор был нужен Трампу только ради красивых заголовков. А Путину я уже сказал для чего. Тупо тянет время.
Реальные вопросы войны, преступлений и человеческих жертв, судя по всему, растворились вообще в этих бесконечных обещаниях и красивых словах на одной стороне провода. Я думаю, что Путин и дальше будет гнуть свою линию, то есть с международным признанием оккупированных областей, территории Украины, и продолжать свое наступление. То, что он сегодня сказал, говорит именно об этом. Так что если вы живете в России и до сих пор смотрите российское ТВ и верите в его обещания, проверьте госуслуги, нет ли там новой повестки или письма из военкомата. Реальность не меняется, и Путин все тот же лжец, убийца и военный преступник. Мир ему не нужен, ему нужна только война. И никакой Трамп его не изменит. Ваттенфюрер у власти уже 25 лет, а Трамп только 5-й год, и это его последний срок. Возможно, Путин смотрит на него просто как на временную, даже не проблему, а наоборот возможность передохнуть от новых санкций и как на инструмент по лишению Украины военной помощи. Пока что Трамп не сделал ничего, чтобы усугубило бы положение Путина и его власти. Наоборот, он делает все, чтобы Путину было легче совершать свои преступления и удерживать власть. Ну и финальный вопрос. Верите ли вы, что этот звонок сегодняшний реально что-то изменил? Или это очередной телефонный пшик ради рейтингов и пиара? Пишите свое мнение в комментариях. Чтобы этот ролик не затерялся в потоке пропаганды и алгоритмов YouTube, ставьте лайк и подписывайтесь. Не дайте себя обмануть и ждите новых видео и, разумеется, берегите себя. Всем пока.